Дорогие друзья, сегодня мы поговорим и попытаемся разобраться и выяснить, как же возможно виртуозно, быстро научиться играть гамму на скрипке. Итак, с одной стороны, это очень просто, с другой стороны, сложно. Почему просто? Потому что, исполняя гамму, нам не требуются какие-то художественные, сверххудожественные задачи исполнить. Ни эмоционального напряжения, какого-то драматического наполнения. С другой стороны, поэтому же и сложно, потому что не за что спрятаться, не увлечься музыкой, да? Чистая техника. Интонация, звук, ритм, все. Итак, для того, чтобы добиться этого, начать нужно, конечно, с азов, самых простых вещей. Наше тело должно быть максимально естественным. Начнем с ног. Ноги должны стоять примерно на ширине плеч, потому что это максимально устойчивое положение, позволяющее нам переносить вес тела с одной ноги на другую, не теряя устойчивости. Второй момент. Руки. Левая рука. Ошибочное мнение. Очень много я наблюдаю, что существует такое понятие. Поставили скрипку и просто подняли руку к грифу. И это не совсем верно. Левая рука должна создать что-то наподобие платформы под скрипкой, выполняя функцию опоры, которая нам позволит свободно перемещаться по грифу, не делая каких-то лишних движений сложных. Изначально, как создать эту платформу? Неправильно просто поднять руку и как-то ее свернуть в эту сторону. Свободное движение руки. Раскачиваем ее, и в какой-то момент происходит заброс. Еще раз. Заброс. И как бы повесили плечевой сустав. При таком положении невозможно не поднять уже плечо, ничего с ним особо сделать. То есть возможность у руки появляется двигать только так, действительно. Или вот это вот рулевое еще движение. Итак, поставили, создали платформу. Роль руки в данном случае как эскалатор, который вот движется в одном направлении. Вверх, вниз. А пальцы – это как раз пешеходы, которые бегут по эскалатору в момент движения. Вот это очень важно. Второй момент – постановка непосредственно ладони, пальцев, расположения на грифе. Опять-таки, нужно идти от максимального естества природного. Как мы держим, если нам за что-то нужно схватиться? У нас выполняет функцию работы кулачка. Где находится большой палец, да, примерно посередине, напротив этого нашего второго скрипичного пальчика. Также и нам нужно расположить эти пальцы на грифе. Шейка скрипки ложится на основание указательного пальца под порожком. Большой палец находится напротив второго этого скрипичного пальчика. Вот получается такой кулачок с платформой, с опорой. Это очень важный момент. Дальше существуют, конечно, сложности при перемещении из позиции в позицию. Самый сложный, вернее, их два самых сложных у нас перехода, это из первой позиции в третью и из третьей позиции в пятую. Вот это самые сложные моменты, которые мы сегодня тоже разберем. И я покажу несколько простых упражнений, которые помогут добиться этого быстрого перемещения из позиции в позицию. Такая попевочка с пальчика на пальчика из первой в третью позицию. Когда начинающие, совсем детки, я с ними занимаюсь, начинаем изучать первые переходы, я очень большую роль отвожу вспомогательному движению большого пальца при движении руки вниз из третьей позиции в первую. Мы переехали вверх, теперь небольшое движение. Почувствуй, что большой палец не был зажатым, он спокойно двигается и как бы потянул за собой ручку. Второй поставили. Поехали. Поставили, поехали. Поставили, поехали. И так на каждом пальчике, на каждой струне. Не забываем про то, что выведенная рука от плеча, платформа создана, которая нам помогает, конечно, скользить.
Можно обойтись и без вспомогательного движения большого пальца, но для развития каждого сустава, мягкости и вот этой свободы, это упражнение крайне полезно. Следующий переход из третьей в пятую позицию. Большая сложность возникает, когда детки выучились играть в первой позиции, в третьей научились играть. Что же делать дальше? Уперлись. Как же преодолеть этот барьер? Тоже на помощь нам приходит роль большого пальца. Небольшое вспомогательное движение, при котором пальчик становится на подушечку, под шейку, и мы уже беспрепятственно, совершая движение от локтя, также переезжаем в пятую позицию. Большой палец встает сразу же под клотч. Еще раз. Небольшое вспомогательное движение большого пальца. Переехали в пятую позицию и уже находимся, спокойно не играем. Обратное. Большой палец соскальзывает в третью позицию. Тоже обязательно это проучивается. Последние переходы, которые оказываются в самых верхних позициях, должны осуществляться так же, как мы делаем переходы из первой позиции в третью позицию. То есть путем локтя, вот этого движения, как наша платформа, она едет. То есть мы продолжаем представлять себе, что просто мы делаем такой переезд от локтя. На мой взгляд, ошибочно, когда делают переходы в верхних позициях только путем работы пальцев. Потому что крупная мышца, которая в данном случае от локтя, я советую ей делать эти переходы вверху, она работает надежнее. Выверенное движение, сильное, уверенное, крепкое, нежели когда начинают играть только пальцами. Вот такая. Часто вот это потеря интонации, потеря артикуляции. Поэтому вот эти переходы вверх в гамме, они тоже должны делаться локтем. Большой палец находится постоянно под клотцем. Постоянно. При переходе все, в пятую позицию пришли, и большой палец не может оторваться, поскольку если оторвется, мы потеряем опору, поэтому опора, она должна быть в любой позиции сохранена, поскольку звук у нас извлекается обеими руками. Правую руку на левую. Да, вот эта взаимосвязь рук очень важна. Поэтому при игре гаммы опора в верхних позициях сохраняется до самых последних нот. Переходы вниз представляют собой фактически не переход, а как мы представляем себе, что переход – это движение локтя из позиции в позицию. Вот в этих верхних позициях для четкости практически не участвует у нас здесь локоть. Есть момент сбива. Подбив пальчика, смещение один на другой. И дальше только большой переход уже в третью позицию. Значит, как это выглядит, смотрите. Существует определенный небольшой замах, но сильный третьего пальца в данном случае. То есть подсечка происходит. Поехал, почти первый, поехал. И вот в этот момент я сбиваю пальцы. Поэтому такая быстрая скорость получается. И крепкая, уверенная интонация. Большую роль также, конечно, еще имеет постановка, в принципе, каждого пальчика. Но здесь есть очень важные моменты, которые я уже обговорила. Создание вот этой платформы под скрипкой от плеча, еще раз повторю, автоматически расставляет нам так пальцы, как они должны стоять на грифе. То есть уходит проблема прямого мизинца, который не достает, сломов кистей. Все очень естественно. Вот она, свободная. Висит, подложили и как бы повесили. И автоматически все становится хуже. Если мы только это уводим, вот начинается этот различный слом пальцев. Я очень надеюсь, что это видео полезно окажется, и желаю всем успехов.